Планета Земля – это дом Бога, фактически, или храм, живой храм. Живой храм, то есть и поместье – это маленький вариант живого храма. То есть, по сути, мы высшее звено творческого разума, которое э, создает замкнутые биосистемы на уровне ну, планетарном, по сути. То есть нужно организовать свою планету. Ваша планета – это ваш участок. Вот там вы царь и бог. Потому что высший порядок э, сейчас духовности и высший порядок э, цивилизованности – это э, занятие живым. Как известно, человек является неотъемлемой частью природы. И куда бы ни вел нас технический прогресс, мы так или иначе возвращаемся к своим истокам. Познав все блага современной цивилизации, человек все равно подсознательно стремится к общению с живой природой. О своем опыте рассказывают владельцы родового поместья Павел и Елена Кашин. мы так же, как и все, жили в городе, у Паши был свой бизнес в Алмате. Мы приехали с Алматы, чего-то достигли, а что будет дальше, работать на лекарства в дальнейшем. А сейчас как бы наслаждаться текущей жизнью, жить одним днем, пришло понимание, что дальше так жить нельзя. Мы решили переехать на землю, обустраиваться, строить свое пространство в котором бы жилось комфортно, хорошо. А позади осталось, то есть, город. Мы приехали вот в чисто поле. Начали, когда тут жить, стало приходить понимание, что на самом деле совершенно ничего не умеем, как инопланетяне на чужой планете. Растений не знаем, животных не знаем. Помочь семье Кашевых спроектировать свой участок, согласился белорусский художник эколог Анатолий Орлов. Мы сейчас пишем для себя ген, план, концепт, что такое наше поместье, потому что многие так и не определились. В принципе, живя в поместьях в будущем, мы должны будем оптимизировать город, сделать из города, вот видите дом. Вы можете записать этого автора и посмотреть. Это австриец тоже там соплеменник Хольцера фактически. Это художник, который выращивал деревья прямо на крышах, в комнатах, там из окна растет дерево. Представляете, комнату торф запихать? И вот такие вот дома, вот по типу долина Шир, да, долина хоббитов, то есть холмы. Ну, тут какой-то крокодил, я не знаю, но, в общем-то, вот, допустим, биобеседка уже в варианте, то есть делается дерево, уважается, и там, ну, эти шипы я бы убрал, мне слишком это агрессивно кажется. Значит, биоконструирование. Вот это, по-моему, самое современное садоводство, что может быть, вот такие дома, выращенные из эвкалиптов. Это проект, он сейчас работает. Сколько раз я видел, ветка загибается, в ствол уперлась, срослась. Самая простая, как это ива берется, это лоза, да, плетень плетется из живой лозы, втыкается в землю и поливается. И забор вот такой, вообще непроходимый, он как рябится, срастается весь. Еще идет, его подрезают, корзины плести себе еще берут. Самые лучшие породы, значит, это липа, ясень. Ну, лучше твердые брать, но липа хорошо срастается просто. Значит, из твердых это грабук хорошо. Не будет дупел, оно хорошо срастается. Ну, естественно, толщина дерева нарастает, вы понимаете. То есть дом становится толще со временем. В нашей ситуации два сообщества, Пуща и Тайга, они дают смешанный лес. Еще раз упоминаю, что Пуща, это ну, как сила, Пуща прежнего бронилась старуха, да, Пушкина, вспоминаю. Это старое слово, Пуща. И Тайга, это тоже сильное слово очень. Так вот, Тайга и Пуща дают смешанный лес. У нас здесь зона смешанных лесов идет. Только лес, э, этот пуща, она может быть широколиственная, мелколистная. Вот мелколистная это береза, осина, это деревья, они, как правило, э, перопроходцы, Они быстро отходят. Береза, осина, ива, это мелколистная, широколистная, это долгоживущая. Вот это ясень, вот это дуб, вот это липа. Липа тысяча лет только так живет. 500-летние ли... липы у меня в деревне растут. Я скажу, что это зрелище потрясающее. Она внутри полая становится, там обязательно пчелы заводятся, потому что рядом и корм, и удобно. Второе открытие, которое сделали пчеловоды, очень интересное в этом отношении. Пчелы в живых деревьях, в дуплах не образуют клуба на зиму. Почему? Потому что тепло. Живое дерево, вот этот дом, токи, дерево растет зимой. Вы это должны понимать, потому что есть зимнее и летнее кольцо, поэтому мы видим кольца в древесине. Почва промерзает на, сколько? на 60 сантиметров, основная корневая масса находится, есть оттепель и так далее. То есть дом еще обогревается тем, что он живой. Для того, чтобы распланировать свое родовое поместье более рационально, необходимо определенные знания и опыт в ландшафтном проектировании я распланировала Ватман таким образом, что вот изгородь, вот здесь вот изгородь, вот здесь вот точечно, я вот сажу дубки, там клены, березки, елочки. Выхожу в поле с лопатой. Куда сажать, где моя планировка? То есть, вот эта вот изгородь получается, что одно дело на бумаге я нарисовала красиво, а когда переношу на поместье, вижу, что у меня ни пропорция не сохраняется. Не сохраняется какая-то вот... Последовательность. Я тут распланировала 200 посадить, а в итоге получилось у меня 160. У нас байка такая ходит на полях, что земли вот, а куда сажать не знаешь. Предпроектное резюме. Как оно выносится? В первую очередь, вы когда выходите на участок, нужно посмотреть рельефы и посмотреть все подъезды, то есть сразу же решить, как будут дороги у вас располагаться. Но вот здесь вот, например, у Паши хорошо бы было сделать такую сообразную дорогу, при случае чего, вот по границе холма, чтобы можно было подвести материалы и что-то сделать. Не надо делать это твердым покрытием, оно может быть мягким, отцепным из щепы или как-то еще сделано, положены брусья для первого времени. Второе, обязательно нужно взять пробы грунта, и завтра мы это будем делать. Берете верхний слой на изучение. Песок понятно, что он там никакой будет. А вот здесь вот у нас это органика и песка. Так, ну и отсюда где-то мы возьмем шейк-тест. Вот берем землю. Песок, ну вот видите, этот песок, есть частицы гумуса. Здесь где-то 2% там. Это считается, ну, лесные там, бурые почвы. Вот, то есть супесь. Если мы спустимся сейчас вниз, там начнутся глины. Дальше здесь метра 3-4 будет глиняная линза. Вот здесь где-то 2, там полтора процента гумуса. Вот такие земли называются бурые или серые лесные земли. Значит, вот здесь вот состояние гумуса его меньше, чем здесь. Видите? Вот эта земля больше примеси песка. А здесь бурая. Здесь она более бурая, ну, такая уже коричневатая. Значит, здесь есть определенный процент глины. Замешивается зверь, когда она долго оседает, значит, глины, ну, хватает. Если она сразу оседает, значит, много песка. То Песок здесь седает? благо скорее, чем глина. Это пушистая земля. И вот этот холм, он сейчас сухой. Когда здесь будет лес, здесь будет очень благоприятно. Здесь хороший дренаж. Если она сейчас в течение получаса осядет, и станет прозрачным большое содержание песка. Где-то две трети песка, одна часть глины. Вот это идеальная почва хорошая. Ну, и не считая чернозема, конечно. Если почва торфянистая, то вы ее как бы мнете, и у вас руки чистые. Торф не пачкает руки. Если почва гумусная, у вас руки будут черные в грязи. Их придется мыть. Ну, естественно, торф кислый, а это а гумус нейтральный, щелочной. Любую почву можно сделать лучше добавить в нее гумус. Что происходит с гумусом? Он при дождях разбухает, как губка, и торф тоже. Вот если вы видите песок с черными частицами, дождь прошел, песок разбухает и медленно отдает. То есть это торфогель, как я вам говорил, да? А глина, она что делает? Она образует щит и она держит водоемы. То есть если идет глиняная линза, у вас застаивается вода. Значит, здесь pH 7 это нейтральная почва. Кислотность определяется лакмусовой бумажкой. Она желтая. Либо... Синий на щелочь, а там розовый, по-моему, на кислоту. Вот и все. Эти лакмусовые бумажки в любой школе есть, в кабинете химии. Вот уже она осела взвесь почти. И скоро она станет прозрачной. Хороший дренаж. Пробы грунта берутся в случае того, что если вы по растениям не можете определить кислотность почвы. На кислых почвах растет щавель, хвощ, вереск. На бедных почвах кислых и так далее. На щелочных растет бузина, лох. На богатых почвах достаточно хороших растет крапива. Если вы видите крапиву, это идеальная почва. Поэтому мы, Паши, участок так и планировали. То есть родовая поляна центр. Здесь у нас по краю родовой поляны расходится сад. Ну почему он здесь идет? Там очень удобная ложбина. Мы сегодня пойдем посмотрим. И получается э, плодородный слой достаточно хорош. Учтите, если у вас склон, если вы его не, не террасируете, у вас гумус, полезные вещества, все будет смываться. С каждым дождем все это уходит и уходит. Видите, у нас здесь идет э, вниз склон. Вы заметили, наверное, какое поле хорошее плодородное. Весь гумус это получилась гумусная ловушка, фактически. Если здесь сделать вот такой вот экран, обращенный к юху, весь гумус вообще там будет оседать то есть такую террасу. То есть наша задача сделать такие площадки, где гумус будет оседать, именно вот на этом понижении, вот здесь, где граница участка идет. Мы будем делать такие платформы, укрепленные плетнями и с жидкими грядами, которые будут задерживать, как рыбья чешуя, вот так вот последовательно гумус. И здесь, в принципе, хорошо бы ложился террасный водоем. Хорошо бы, если бы получилось сделать один выше и один еще ниже, допустим. Это сразу приведет, заметьте, какое разнотравие. Вот там. Видите? Вот ровно по этой дороге весь гумус истекает вот у нас очень ровненько. Yeah, yeah. Учтите, если у вас склон, если вы его не, не террасируете, у вас гумус, полезные вещества все будет смываться с каждым дождем, все это уходит и уходит. Вы будете его притаскивать, а он будет все уходить и уходить. Поэтому террасы делаются, <coughs> террасы делаются по отношению к солнцу карманами в виде подков. И они делаются с бортами специально, чтобы гумус задерживался. То есть этим процессом можно управлять. И террасы всячески скручиваются, они могут быть больше к юго-востоку или к юго-западу обращены, в зависимости от ситуации. Вот такая вот чешуеобразная вот такие вот террасы. Вот они ступенчатую имеют структуру. Вот вы сплели сплетень. Здесь вы выкапываете жидкие гряды. То есть выкапываются вот такие вот водоемчики неглубокие. И грунт валом перекидывается через сплетень. Он будет забором для гумуса, он его будет задерживать. Вот здесь вот вода, которая течет, она будет просачиваться, здесь будут такие лужицы. Эти лужи летом будут пересыхать, на их краю хорошо будут расти лекарственные травы, здесь будет все свешиваться к воде. Вот эти э, маленькие, ну как бы углубления будут наполняться э, дождевыми металлами водами, и весной они дают возможность отнереститься земноводным. Лягушкам, вот сейчас мы идем по дороге, куча лягушечек, да? почему потому что вот здесь вот пруды дальше по дорогам их нету только крупные вот эти лягушечки они делают очень хорошую работу они регулируют численность слизней всяких там ненужных паразитов вот и сами являются хорошим кормом там вот я смотрю ласточки на дороге садятся хватают там всякие птицы трясогузки. то есть вот это получается у вас такие производители биомы вот вот эти вот как бы это жидкие гряды я их так назвал. Они могут тоже, допускается любой элемент творчества, они могут быть проточные, если у вас, допустим, по краю идет ров, типа оврага что-то, они могут наполняться в дожди, то есть сделать э, трубы каждой проложить или сделать арыки, которые будут наполнять их. Они могут все быть связаны. Вот эти вот штуки очень хороши для жизни. Там будет жизнь процветать, лекарственные травы, и там будет в этих водоемах оседать большое количество гумуса. И вот это озеро вот такое пересыхающее, это как бы ну, такой жидкий черенкователь, скажем, например, вам нужно ивы зачеренковать черенков. И вы весной натыкиваете огромное количество ивы, потом это пересыхает, там еще вода держится, и у вас получается хороший питомник и с гумусом. То есть пересыхающие пруды. Они просто делаются в ложбинах. И, соответствующим образом, они, ну, там делаются вокруг них ловушки. Вот это и есть работа с рельефом. Вы сразу же заметите, что у вас возрастет количество жизни на участке. Я когда такие штуки сделал, у меня сразу же завелись лягушки, за лягушками при, приползли ужи, заезжали там ежи прибежали, начали ужей ловить. То есть у меня все жизнь прямо ну, начала процветать. Вот большое количество насекомых популяция возрастает, и соответственно хорошо себя чувствуют растения тоже.